Я думаю, это становится прекрасной традицией проводить в Николаеве вот такие выставки, такие встречи, посвященные развитию книгоиздательского дела в нашем городе, в нашем Николаевском крае. Потому что мы видим, как растет из года в год и численность издаваемой литературы, и авторитет наших местных издательств. А качестве пожелания я хотела бы сказать такую мысль. Наше книгоиздательство уже по своему уровню, по качеству продукции выходит, я бы сказал, даже на, на, на международный уровень. Нам надо продумывать и искать пути, как довести книги наших писателей, как довести работу нашего издательства до других областей, вынести на уровень тех выставок и которые, как мы знаем, проходят в Киеве, в Львове и в Москве. Я думаю, наша литература, наше издательство это вполне заслуживает.